Сейчас надо забрать еду, потому что уже вдали. Хоть и дождь был, но как ни странно. Ножка первая заезжает, потом я. Охрана пломбу проверит, все данные буду, но с Воронежа знает и галерея. Все, ребят, заезжаю на склады. Вот, мне нравится, чем эти склады, что тут заезжаю, территория огроменная на самом деле. Ребят, привет всем. Приехал с рейса домой, искупался. Сейчас надо забрать еду. Девушка приготовила тут, сказала, забирай все. Уронить. Посмотрим, что там за погодка. Короче, туман будет, по-любому туман, потому что уже вдали туман. Ребят, иду к машине, а по двору машина стоит там вот, возле тех домов в тумане. Иду. Сейчас заведу, поеду на кондитерку. Подхожу к машине. Хоть и дождь был, но, как ни странно, и чистый автомобиль. Ну, почти чистый. С прицепом Саши. Сейчас еду сложу в холодильник. Алена тут что-то приготовила, мясо что ли какое-то, все жирное, блин. Запустим движок, пускай чуть прогреется. Чуть оборотов. Выстроили магнит у нас вот такой. Надо стекла помыть. Ребят, жду начальство свое. Вот стою на Московском проспекте. Еду грузиться кондитеркой, а нету доверок. И директор сказал, сейчас подвезет. Жду. Проезжал сейчас мимо кондитерки, еду на разворот. Стоит машин штук 6. Получается, я седьмой в очереди. Получается, это надолго. Сейчас еду до вокзала, на вокзале развернусь, ну, вернее, перед вокзалом светофор вот вдали. Ну, на дороге стоят. Ребят, стою, жду очередь на кондитерку. Вот Реношка первая заезжает, потом я. Уже назначили ворота, но пока он не заедет, я тоже не заеду, так как радиуса не хватит заломаться в ворота. Очень узко, ну и он первый. Поэтому пока ждем. Всем добрый день, на погрузке я. Сейчас спать, наверное, лягу, пока грузят. Хотел бы рассказать... Если смотрите Эдика, дальнобой 36, мы видели с ним на дороге, я
на легковой ездил домой в Ростов, вот, ну и там увиделись, поговорили, и я приболел чуть-чуть, поэтому голос такой. Я, в общем, на той неделе в пятницу поехал в Ростов по делам там в свой город, и, ну, получилось так, что субботу, воскресенье я почти не поспал, то есть у меня были дела, плюс я отравился, наверное, чем-то, так как ночь, субботу и воскресенье я провел с белым другом. Вот, и, соответственно, я приехал с рейса, дорога туда 500, там целый день, всю ночь я не спал. На второй день тоже у меня были дела, я пришел только вечером, и опять я не спал. Я так высчитал где-то за вот эти 2 дня, и плюс еще дорога назад до Воронежа, за вот эти 2 дня я поспал часов 8. И я приезжаю в понедельник в Воронеж в 3 дня. И вырубился дома еще на часа 4. И у меня уже был рейс на 8 утра. Ой, на 8 вечера, вернее. И я вообще никакущий. Я поехал в этот рейс. И мне достался такой рейс, что одним днем на Москву. То есть я его выполнил за 20 часов. При том, что я вообще не спал. Получается, 3-й день, понедельник, я не спал вообще. Я выехал в 8 вечера, приехал на погрузку, вернее в 9. В 3 ночи меня выпустили. Я поехал без остановки в Москву. В 10 вечера я был там. Ой, в 10 утра у меня уже просто не варит голова. В 10 утра я был там пока выгрузка, то все, в час я уезжаю уже с Москвы в Подольск, переезжаю, там за 2 часа загружаюсь, это пошел уже, получается, в 4-й день, когда я не спал. И этим же днем в 12 ночи я был на 5. Вот. И только на 4-й день я поспал еще 7 часов. Получается, я выгрузился и спал до 9 утра. Потом вот сегодня приехал домой, это получается 5-й день. Искупался, поел там, еду взял, и сейчас опять рейс. Но благо этот рейс такой, я и посплю, сейчас посплю. Просто пока записываю материал. Потом отъеду, еще посплю. И завтра приеду в Москву по планам. Еще там посплю. Ну, короче, буду высыпаться. Когда я ехал назад, вот этот рейс, который я выполнял за 20 часов, у меня состояние было просто дичайшее. У меня поднялась температура, у меня все болело. Я тупо не мог даже километров 50 проехать. Я останавливался, меня все кружилось, тошнило. Я не знаю, как я доехал, но я вот ровно за 20 часов закрыл рейс в состоянии, которое не передать. И я толком не отдохнул еще, но уже полегче. И сейчас вот хочу лечь отдохнуть. Как поеду, буду дальше записывать материал. Ну, как-то так. Поделился чуть-чуть с вами, потому что это ужас. Постучали в окошко, ребят, загрузили. Сейчас отъеду, документы заберу. Так вот стою плотничком к стенке. Сейчас документы заберу. Воздух чуть ушел. Поднакачаем и поедем на Москву. Чуть выровняли уровень пола. Стану сейчас вот туда.
Подъехал, ребят, на проходную. Сейчас охрана пломбу проверит, все данные, буду выезжать. По городу, думаю, полчасика я протолкаюсь, потому что по самому центру ехать. Вот. И попру. Доеду до кафешки, поем. Кстати, загрузка кондитеркой находится в самом центре Воронежа. Кто с Воронежа знает, тут галерея Чижова рядом. И получается дальше, если по прямой, площадь Ленина, ВГУ, ну короче, в самом-самом центре. Как обычно, центр города, район Застава, просто стояк. Мне до выезда километров 5 до выезда с города. Вот так вот будет до конца. Это дурдом. Ребят, еду уже по Московскому проспекту. В пробке, кстати, отстоял на минут 20. Вот, то, что час пик и центр города. Сейчас вот двигаюсь на выезд уже из Москвы. Ой, из Воронежа, вернее. Сейчас, наверное, заеду в Ашан, куплю пахучку Аэрвик и покушать. Ну, я взял с собой поесть, но что-то такое надо, там, не знаю, печеньки какие-нибудь к чаю. Да, ребят, подсаживается туман. Сегодня смс-ка была, этот гидрометцентр, что в Тульской области вообще там типа ветер 20 метров в секунду и ну туманище тоже будет. Вот уже садится в Воронеже. Ну, сейчас пока в кафешке поем, посмотрю, что как. Может быть, и останусь даже ночевать там. А может и дальше поеду, не знаю пока что. Так, сейчас буду заезжать на стоянку. Все-таки я решил первого покушать. Вот, надо купить Аэрвик еще в магазине. Тут автомагазин есть, поэтому сейчас будем заезжать. Эта кафешка находится, если идете на Москву, после Воронежа первая платка. Прошли первую платку, спустились, и вот уже почти на подъем начинается заезд на стоянку. Вот. Кормят очень вкусно, кафе Дубрава. Советую всем, порции настолько огромные, что тут брать либо первое только, либо только второе. И то не факт, что доедите, каким бы ты голодным не был. Вот. Стоянка огроменная, я не знаю, сколько фур вмещается. Ну, очень просто огромная. Конечно, заезд. Вот, я все так же с чужим прицепом, не со своим. Шлагбаум еще открыт, обычно после 8 его закрывают. Вот охрана. После 8 закрывают, потому что уже время ночевки. Но если ты заезжаешь покушать, охраннику говоришь, типа, я пузика набить, и все. Дается 2 часа. 2 часа бесплатно стоять можно. Сейчас найдем место где-нибудь. Вот эта кафешка, вот как заехали, поворачиваете направо и почти в самый конец. Вот. Примерно вот тут вот. Вот так. И кафе вон где светится синим. Вот там кафешка. Ребят, выехал со стоянки. Время 4:30 утра. Как помните, я ехал, был туманище. Вот поспал чуть-чуть, просыпаюсь, все. Тумана вообще нету. На улице +5. Вот. И единственный минус: поднялся сильнейший ветер, очень сильный. То есть я руль держу настолько крепко, что аж рука устает. Вот. Но передавали же, мне смс-ка пришла, что будет порывы ветра 18-20 метров в секунду. Но пока вот
Еду до Москвы 240, вернее не до Москвы, а до деревни Валищево. Ну, пока обстановочка такая. Ребята, остановился на заправке кофе взять. Лукойл, это Богородицкая область. Спят еще все. Сейчас попью кофе и поеду. Ребят, подкатываюсь уже к месту. Осталось километров, наверное, 25 или 30. Я сейчас уйду на 107-ю. Ну, по бесплатке поеду. Вот. И ветер, ужас. Просто машину как бумажку телепает. Сейчас уйду на 107-ю, там 9 километров, и я на месте. Оформляюсь и спать, наверное, буду, не знаю, позавтракаю, может, хотя время 7 часов только. Ну, посмотрим. Дождик небольшой капал, но погодка нормальная, плюс 5, но ветер ужасный. Свернул на бесплатку. Тут, кстати, склады FM-овские. Вот. Тут, правда, в начале дорожка не очень. Все, ребят, заезжаю на склады. Сейчас пойду оформляться. Да и, наверное, буду спать, потому что ночью маловато поспал. Вот. Мне нравится, чем эти склады, что тут пропускной режим, тут нету ни оформления, ничего. Тут просто заезжаешь и все. Ну, то есть на въезд именно. Тут постоянно открыт шлагбаум. Вот. Ты заезжаешь спокойненько. Кстати, открыли шаурму, вот там вижу. Я просто давно не был тут. И выстроили склады, по-моему, ленты. Вот сейчас они справа будут, вот где много фонарей. Это, по-моему, лента и метро открыли. Тут были деловые линии, получается, только вот. И там склады алкоголь и что-то еще. Вот синие склады, это, по-моему, лента, если мне память не изменяет. И метро тоже есть склады. Тут посмотрите, сколько машин заставлено. Просто вся площадка. Да, вон машины ленты грузятся. Вся площадка просто в фурах, абсолютно вся. Вот, а наш склад поменьше, наверное, раза в 3, как бы площадка меньше. Ух ты, вот эта яма, ни хрена себе. Вот они, деловые линии, тоже огромные складища. Не просто склады, а складища. Ну, а мы заворачиваем на наш склад. Территория огроменная на самом деле. Да, машин уйма. Походу с выгрузкой тут все печально. Машин очень много. Ладно, сейчас заеду, разберусь. Ребят, приехал я в Валищево. В общем, только документы отдал. Сказали, сейчас поставят на выгрузку. Выгружусь и буду отдыхать. Ночью у меня загрузка BB будет, Лантис. Ну и поеду на Воронеж. Ну, сначала Липецк, а потом Воронеж. Спасибо всем за просмотр. Ролик получился, ну, может быть, короткий, много монолога, но старался. Вот. На обратном пути будет уже следующий ролик писаться. Буду материал записывать и в скором времени выложу. Всем удачки, всем, кто на дороге, аккуратней. Не спешите, не торопитесь, я постоянно это говорю. То есть соблюдайте все правила безопасности и уважайте друг друга на дороге. Ставьте лайки. Пока всем.